Привет, ребят! Сегодня мы будем раскрывать крепышей. Так. Саш, на твои три, мои. Ну-ка. Я первую открою. Кто ты думаешь? Вертолет! У нас уже... У него такой мрачный попался. Что? Да, смотри, пони какой, смотри, круглый какой. 6 лет ему. Что там у тебя? Давай. Бублик зовут. Продам или поменяй на лошадь пони. Повтор. Дизлайкаешь, ну ничего. Раскрывай. Это мы. Саша дизлайкаешь попался. Не агрессивный, заезженный, в упряжку. Крутыш! Упряжку тут отдают. У нас такого не было. Седла отдают к нему, вот эти все. Седла, и вот я говорю, прикинь, по даме на ней проехать. Сидите, повываливаются, блядь. Смотри, какая он. Блин, у мамы что-то там на самом деле. Кристи, у меня, по-моему, Это веселыш или хохотыш? у нас уже... Или влюбленыш? Охренеть, Так. какое седло у него. Вау! Это хохотыш. У нас уже где-то такой был. Так, что там у нас? И опять повторка. Так, вы думаете, Повторки повторочка. мне. Так, ну вот такие мне Так, кто попали. будет пельмени, кто будет пюрека, это... Папа, представляешь, мне два редких попались. Эти два редких. Да. А Саш, два повторки. Кристина. Не, я не буду. А я буду. Сейчас мы скрепим. Это, есть пюре с курицей, папа, будешь? Буду. Сейчас мы их скрепим. Блин, мне очень нравится вот эти вот. Это тебе Катя фотку отправила, что ли? Бублик зовут. Бублик. А может он съедобный? Что, бублик? Да. А человечка из клепашей делают. И упряжку отдают, и все отдают. Упряжка. 40 000.